Видео будет не очень длинным. Хочу просто показать, что вот у меня в этом месте на данный момент, видите, даже и не слышно, да, никакого дребезжания нету. Хотя оно иногда появляется. Я об этом писал на канале «Краткий отчет». Виталий ведет этот канал. Он говорил, что такая ситуация возможна. То есть у меня вот она тоже периодически появляется. Я не знаю, по какой причине она. То есть вот сейчас в данный момент на улице -1, но у меня ничего не дребезжит. Машина еще не нагрелась. Может быть, это будет дребезжать при, как бы, ну, когда буду ехать. А вот на месте, то есть как бы от вибрации там двигателя, ну, не от вибрации двигателя, то есть от работающего двигателя, то есть ничего не происходит. Все нормально. И также Виталий показывал, что возможно проблема вот в этом месте, тоже дребезжание. Но у меня D-Restyle, да, как вы видите, у меня здесь вместо ГЛОНАСС стоит очечник, вот, с очками как бы. И в этом месте лично у меня, то есть вообще не наблюдается никаких дребезжаний. Вот как-то так, ребят. Есть, знаете, что, наверное, скажу, появилось немножко дребезжание, вот, по-моему, вот на этом сиденье, если я не ошибаюсь. Ну, если мне слух не изменяет, как говорится, да, когда на нем никто не сидит, то немножко спинка подтрясывается, как бы, да. Вот, может быть, от того, что все-таки она вот сейчас больше наклонена, поставить ее в другое положение перестанет, не знаю. Но когда на нем как бы сидит супруга в дороге, да, мы едем, то, конечно, дребезжания никакого нету. Ну, а сзади вроде бы ничего у нас по креслам не дребезжит. Вот, это тоже как бы в помощь информации Виталию с канала «Краткий отчет». Так что собирайте информацию, говорите по-честному. Ничего страшного в этом нету, ребят. Ну, потому что у каждого производителя есть какие-то свои косяки. И если мы о них будем говорить и вовремя их исправлять, то машина вообще просто будет идеальной. Ну, хотя просто идеального ничего нету. Обязательно где-то есть какие-то нюансы, погрешности. Ну, в общем, как-то так.